Там, ребят, Приехали. их проведать. Наша воинская часть заблокирована представителями Российской Федерации, силами самообороны. Личный состав находится на территории в пункте постоянной дислокации. Занимается охраной обороной складов, оружия, боеприпасов, военной техники, которая находится на территории воинской части. Вы готовы к возможному штурму? Вот сейчас пошла серия, захватывают помещения воинских частей. Вы готовитесь к такому сценарию? Морально и физически мы к штурму готовы. Единственное, что юридического основания применять огнестрельное оружие у нас нет. Такой же приказ или указ о том, что в случае можно открывать огонь. Почему нет юридического основания? В том приказе, который э, мы получили, есть формулировка, витовидно, до чинного законодательства. К сожалению, чинное законодательство Украины сейчас выглядит таким образом, что применять оружие по людям, которые э, не вооружены, военнослужащие вооруженных сил Украины, не имеют права. А те э, Представители Российской Федерации самообороны, они вооружены и в каком количестве они находятся здесь? Представители Российской Федерации, естественно, поскольку это регулярные войска, они вооружены. Представители самообороны, вот, если у них оружие даже и есть, они его не демонстрируют. Поэтому они попадают в категорию мирного населения.